Мы Вашу мысль не поддерживают только люди. Силы, как только так, силы, так, силы так, заявил так, так, о неприятности нового УПК, вы начали дисциплинарное производство. И, и даже в вашем личном интервью это все есть, слава богу, в интернете. Сказали, сказали, да, нет, подождите, а, подождите, а, Сказали, так, что, что что его нужно лишить свидетельства на право занятия администрацией. Это мы можем найти в интернете. Вы это делали. Валентин Николаевич, ну, ровно объясните, Вот конкретный случай. Сейчас, когда ситуация поменялась наоборот... Вы говорите инакомыслие в преступлении. Тогда инакомыслие было в преступлении Вот скажите, Он будет себя. Сидя, посмотрите, нет, вот сейчас подняли не вопрос съезда. Валентин, круто? Подняли вопрос съезда, да? А что же мы-то не поднимаем? Что на съезде было выдано и Коваль, и Рафальска, и так далее. Я вам говорю, как человек, который был на регистрованной комиссии, каждый делегат мог зайти. Были часть коллег наших, которые нет, не нашли. Кто из был на регистрации? Я никогда не был на регистрации. Я знаю, что всегда только тех, кто... Я задал конкретную ответную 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 то есть, что На основании что? чего? Вот скажите, мы сейчас, сейчас говорим, хорошо, мы, мы это... сейчас говорим, что мы сейчас говорим, закон от 16 января нормально, вы сказали, это мое мнение. Отлично. У силового было другое мнение. Может оно 300 раз неправильно. За что вы вынесли ему по порядке? Ну не выносили крика законопроскую область, области. Ну хорошо, вы не... Во-вторых. Это решение Они будет пересматриваться в старой комиссии ВКТК на ближайшем свидании в марте. Да, вынес на поездку дня. и у КТК будет шарм Нет, ну Ивановича. Насколько циник человек, насколько цинично он пытается, цепляется за эту власть, имея, видать, какие-то финансовые интересы, да? да? Но, мы, господин Загарин, мы обязательно проведем аудит вашей деятельности, вашего титанического труда. Да, и госпожи Изабитовой, как вы здесь на руководстве Давайте против вместе. Господин вопрос один. Вопрос один. Вы считаете, это нормально? Мы не согласны с тем, как вы расправлялись с адвокатами. Как вы расправлялись с властью. Пожалуйста, напишите заявление о том, что вы подаете в отставку.

если вы считаете, что 64 адвоката, значит, у меня писал об остатке, то есть, может быть, люди не поддержат вашу позицию на следующем. Скажите честно, вот сейчас вы можете сейчас сказать официально, что вы отказываетесь писать или не отказываетесь. Согласны вы с нашей, нашей точкой зрения, или не согласны. Мы, Мы же вас не заставляем. Вас Мы не заставляем. Вы спросим, можете? вы скажите свою точку зрения. Видите, Витя, можно вопрос? Я Витя, вам Витя, вам Витя, вам вопрос. вопрос да, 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 да Давайте, да, давайте поводим. А, адвокат Татьяна Казаченко, да? Ведь недовера это оценочное понятие. Это наше оценочное понятие. Недовера. Да? Потому что...